Орнаментальное искусство якутов. В историческом зале Национальной библиотеки проходит выставка личной коллекции Уллы Йоханссон, именитого ученого-этнолога, автора монументальной монографии. В коллекции представлены редкие экземпляры научных трудов со всего мира, в том числе и самой Уллы Йоханссон. Подробнее о мероприятии, которое продлится до 23 февраля, в материале Саргаланы Неустроевой. Изучение якутской культуры Улла Йоханссон начала еще в середине прошлого века. Тогда, еще даже не побывав в республике, ученая смогла доказать истоки происхождения якутов. С тех пор этнолог с мировым именем начала тесное сотрудничество с якутским научным сообществом. Надо сказать, вообще пример в ее семье, отца, ее дяди, которые увлекались историей, беззаветно занимались наукой. Особенно вот ее дядя, который также был увлечен, Сибирью, послужили тем самым прекрасным примером того, каким образом можно вообще служить науке, каким образом вообще нужно относиться к своему делу увлеченно, бескорыстно. В 2008 году легендарная монография этнолога была издана на русском языке, а уже в 2012 вышло переиздание с дополнениями. Вдохновившись энтузиазмом и признательностью якутян, Улла приняла решение подарить им личную коллекцию ценнейших научных трудов со всего мира. И, конечно же, мы должны были донести до народа вот такую истину научную, которая доказана на широчайшем материале. И мы, конечно же, и приложили все силы для того, чтобы книга дошла, правда, малыми тиражами, но дошла до народа. И так встречали ее, как космонавта встречали. В магазинах до нее расплачивались. Она подходит, там свой кефир какой-то, а за вас уже заплатили. Вот пряники тоже заплатили. В общем, они как-то следили за ней. Библиотека Уллы Йоханссон насчитывает более 4000 книг и научных журналов, а также художественных произведений, в том числе и русских писателей. В коллекции представлены и поистине раритетные экземпляры. Все они хранятся под стеклом, а самые молодые насчитывают чуть более 100 лет. И все в открытом доступе для любого желающего. Свою поддержку Улла Йоханссон также оказала и молодым ученым из Якутии. В 2014 году она учредила именную стипендию, позволяющую в течение 6 месяцев проводить исследования в лучших научно-исследовательских институтах Германии. Стипендию Уллы Йоханссон я взял в 2015 году. Год жил в Германии, работал в Институте этнологии в Гамбурге под руководством Отто Хабека. И в данный момент мы с ним, например, переписываемся, пишем статьи. Например, в этом году наконец-то вышла наша общая статья касательно мелиоративного дела Якутии. Безусловно, подарок такого уровня коллекции – это жест огромной щедрости, если не признание в любви якутскому народу. Ведь основу библиотеки Уллы Йоханссон составила и коллекция ее родных отца и дяди, а некоторые книги вполне могли бы стать и семейной реликвией. Однако абсолютно точно известно, что Улла Йоханссон отдала себя науке, а этот дар – очередное доказательство. Саргалана Неустроева, Джилус Иннокентьев, Якут.